колодки скрипят не потому, что у них вот эта вот часть какая-то хреновая, там скрипучая или еще что-то. Они скрипят, потому что когда тормозной поршень или скоба вот это вот прислоняется к этой части, и там она начинает так вот чуть-чуть по ней вибрировать. То есть решается это либо на наличием вот таких вот противоскрипных пластин. Все вот она тут покрытие такое. Оно, ну, я не знаю, как объяснить, но типа как бархатное. То есть оно как раз вот гасит эти колебания. Если такого покрытия нет, как на вот таких колодках, нужно просто с этой стороны намазать какой-нибудь смазки. Ну вот я вот такой специально вот купил в этот раз. Решил повыпендриваться. Но вообще я обычным литолом, солидолом мазал. Вообще, короче, пофигу. Или там этим шрусом.